Никто никогда не спросит, как нам живет. Как быстро похудеть, убрать жир с живота, с боков. Это упражнение подойдет тем, у кого нет много времени и нет возможности ходить в фитнес-клубы, там, бегать где-то. Колхозное поле, мы льем поросло в колхозном амбаре. Так, ребят, теперь покажу, как резать соломкой огурцы. Так, также. Смотрите, как у нас в Ростове-на-Дону на рынке Классик горят склады с фейерверками. Смотрите видео до конца, это просто трэш.